Я пришел к мудрецу и спросил у него, что такое любовь. Он сказал, ничего, но я знаю, написано множество книг. Вечность пишут одни, а другие что? Миг то опалит огнем, то расплавит, как снег. Что такое любовь? Это все человек. И тогда я взглянула ему прямо в лицо. Как тебя мне понять? Ничего или все? Он сказал, улыбнувшись, ты сам дал ответ. Ничего или все? Середины здесь нет.